Так, парковку я оплатил. Что-нибудь пропустил? Ха-ха, ладно, шучу. Мы только прибыли. Что могло бы Прибыл Хекс, и Бен сражается с ним в небе. Что? Несносный мальчишка! Думаешь, у тебя есть право меня судить? Конечно, есть! Ведь я хороший, а ты плохой! Такова правда жизни! Правда? Только не говори, что сам ты никогда в жизни не лгал. Зачем мне кого-нибудь обманывать? Я совершенен! Ох, нет, они летят к пьедесталу Аяша. К пьедесталу? Это памятник, оставленный древней цивилизацией, обладающей волшебной силой. Там оценивали всех великих лидеров. Плохо. Бен даже экзамен по математике завалил. По-моему, твои отношения с правдой не столь прозрачны, как тебе кажется. Как ты можешь требовать абсолютной честности от других? Вижу, ты так ничего и не понял. Сейчас я тебе подробно объясню. По буквам! О-о. Ну и ну. Веками на этой местности карнавалили, свергали героев, а теперь... Что бы эти герои сделали тебе за уничтожение священного памятника? Только представь, что все подумают, когда узнают. Туристы, смотрители парка, твои родные. Я пытался защитить всех от тебя. Боюсь, это ничего не меняет. Это в корне все меняет. Что ж, если ты так уверен, попробуй объяснить это им. Расскажи, что ты натворил. Оставь его в покое, Хекс. Бен, что случилось? Пьедестал! Что тут произошло? В чем дело, Бен? Давай, рассказывай. Да, Бен, пришла пора признаться. Это Хекс натворил. Я тут абсолютно ни при чем, честное слово. Бен 10, абсолютно. Это мог быть любой Бен с суперспособностями. Бен, ты серьезно? Ну, я... Вообще-то, дедушка... Как я и думал, ты хотел всех обмануть. Значит, продолжай лгать. Правда в том, что я разрушил пьедестал, но Хекс обманом заставил меня. Я сделал это ненарочно. Похоже, они не поверили. Какая жалость. Но неудивительно, учитывая, как часто в жизни ты обманывал. Сам ты обманщик, Хекс. Мы оба знаем, что здесь произошло. Получается, твое слово против моего. Интересно, кто из нас в итоге сможет их убедить? Я... Сейчас ломай. Пожалуйста, не переживайте. Мы можем восстановить пьедестал. Поделитесь со мной силой. Погодите, дедушка, Гвен! Что же вы делаете? Не помогайте ему, он воплощение зла. О, я с удовольствием помогу моему, очевидно, доброму другу Хексу. Гвен, ты-то веришь мне, правда ведь? Ты знаешь, на какую подлость способен Хекс? Бен, прекрати лгать. Хекс пытается починить то, что ты сломал. Гвен! Пока они под действием моих чар, все будут верить мне одному. А твои слова ничего для них не значат. Прошу, скажи, как чувствуешь себя в роли злодея? Хотя не надо, я и сам знаю. Я не позволю тебе использовать их. Почему бы мне их не использовать, если их помощь обеспечит мне безоговорочную победу? Когда эти глупцы восстановят пьедестал по моей схеме, я смогу вызвать из мрака голема Аяша, великана настолько сильного, что мир вынужден будет сдаться без боя. Поэтому ты можешь не стараться и сразу капитулировать.